Osman Airlines, он должен стать флагманом на рынке. Мы открыли свою государственную авиакомпанию Osman Airlines. Идет полномасштабная модернизация всего. Мы выйдем, дай бог, из черного списка. Создадим площадку для таких больших маркетплейсов. 2025 год становится поворотным в истории кыргызской авиации. После лет стагнации, замороженных проектов и потерянных возможностей страна вновь набирает высоту. О том, как Кыргызстан возвращается в международную авиационную семью и закладывает фундамент для будущих десятилетий, в эксклюзивном интервью с председателем правления аэропорта Кыргызстана Манасбеком Самединовым. Мы открыли свою государственную авиакомпанию Osman Airlines. Да, это действительно, если раньше оно было как бы такое, сказочная какая-то мечта была, да, это мы реализовали в течение года. Мы реализовали. Даже те компании, которые есть в нашем регионе, они говорят, они сами удивляются, говорят, обычно авиакомпанию за год открыть очень тяжело. Мы готовимся, говорит, только 3 года, чтобы открыть авиакомпанию. Потому что это не просто юридическое лицо, это действительно должна быть команда, которая будет усердно работать. Это документация, это техническая база, это обучение. Это большие деньги. Это деньги, это средства. Я даже помню, когда мы первый борт самолет, когда покупали, мы сидели в офисе до 2-3 часов ночи, обсуждали. То есть у нас не было опыта по приобретению самолетов. То есть самолет это не как обычная техника купить. Во-первых, самолет надо изучить специфику самолета, что он может ли себя правильно чувствовать в нашем регионе. Выход из черного списка Европейского агентства по авиационной безопасности – это не просто галочка в списке достижений. Это вопрос доверия государству. И очень такой важный шаг – это делается работа по выводу Кыргызстана, гражданской авиации, из черного списка Евросоюза. В 2007 году мы попали, наша гражданская авиация попала в черный список. Вот, и с тех пор за 30 лет так сильно и работа не проводилась. Вот, сейчас при поддержке нашего президента делается полностью, обновляется и материально-техническая база гражданской авиации, все нормативные документы меняются. Сейчас вот мы стоим на таком этапе, когда мы готовимся к выводу. У нас уже предаудит был. Сейчас у нас предстоит в текущем году, в декабре, в ноябре, сам аудит. И заключение Евросоюза выйдет на следующий год в мае. Кудай Бурюса в мае мы выйдем Кудай Бурюса из черного списка. Новая государственная авиакомпания Osman Airlines запущена с одной ключевой миссией – связать регионы страны недорого и быстро. Раньше, если ВОЖ билеты стоили там от 4,5, от 5 тысяч доходило и до 7, до 8 тысяч доходило, да, когда праздничные дни или еще когда. Сейчас такого нету. Фиксировано. Да, у нас билеты начинаются от 3600 сомов. И, то есть частные компании, которые летали, мы им тоже сказали, что вот мы появились, мы цены даем доступные. Мы на этом не должны зарабатывать как частные компании. Мы должны создать условия и быть таким перевозчиком доступным, безопасным. Вот. И мы стремимся именно этот проект, Osman Airlines, он должен стать флагманом на рынке. У нас сейчас эксплуатируем 2 самолета. Через месяц у нас прибудет 3-й самолет. На следующий год, первый квартал, мы получим 4-й самолет. Вот. Это все одного типа канадского производства, все 4 самолета.
И этими самолетами мы закроем внутренний рынок, внутренние потребности. Сейчас с приходом Osman Airlines, вот мне последние данные дали, сейчас в Разаков летает 6 рейсов в неделю. Билеты стоили тогда от 6 тысяч и выше. То есть частной компании от 6, минимум 5 тысяч летали. Сейчас наши билеты стоят от 3600 или от 3800 начинается. То есть Баткен также, да? Да, Баткен также. В Баткен мы сейчас летаем 4-5 раз в неделю. Аэропорты в Кызылкие, Баткене восстанавливаются. Это не просто инфраструктура, это дороги к людям. Мы реанимировали все замороженные аэропорты, восстановили их. Это вот почти что с нуля мы построили Талас, там новый аэровокзал построили мы, взлетно-посадочную полосу отремонтировали. Сейчас успешно вот Osman Airlines туда летает. Билет начинается от 2000 сомов, если не ошибаюсь. Кербен аэропорт восстановили. В Кербен летают частотой 2 раза в неделю. Вот. Скоро мы откроем, где-то через месяц, с приходом вот 3-го самолета, откроем Казарман и Нарын. Эти аэропорты тоже в неделю будем ставить 2 раза. Из таких больших проектов я еще могу сказать, что вот в прошлом году в декабре мы открыли международный аэропорт Каракол. Джалабадский аэропорт станет новым южным хабом страны. Строительство международного терминала идет ударными темпами. В этом году мы же в мае с участием нашего президента был дан старт на строительство Джалабадского международного аэропорта. Это будет большой международный аэропорт, взлетно-посадочной полосой 3800 метров, 6 стояночных мест, 12 тысяч квадратных метров аэровокзал, 2 телескопических трапа будет. Вот, будет отвечать всем международным требованиям. Вот. Такой современный аэропорт будет, где мы построим еще грузовой терминал и будем обрабатывать грузы. Мы будем именно смотреть сфокусированно на грузовой хаб делать, этот аэропорт, потому что там неподалеку будет проходить железная дорога Китай, Кыргызстан, Узбекистан. И мы хотим протянуть ветку, чтобы поставить там комбинированную логистику. Сейчас Кыргызстану остро не хватало собственного авиаремонта. Впервые запускается сертифицированная ремонтно-техническая база. На базе Бишкека будут обслуживаться и наши суда, и международные, и это уже вопрос авиационного суверенитета. Этот проект будет у нас сейчас, мы работаем с Lufthansa Technics. Это, вы, наверное, слышали, это немецкий перевозчик, очень большой. У них есть направление консалтинговое. Вот они сейчас изучают наш регион, и они нам дадут заключение, на какие типы самолетов мы должны открывать, какую мощность мы должны иметь, как нам обучить специалистов и на что мы должны быть заточены. Планируется создать полноценный хаб для электронных маркетплейсов. Валберс, Озон, китайские платформы – все они заинтересованы в прямых грузоперевозках через Бишкек. Хотим тоже на базе Манаса открыть бондовую зону. Сейчас вы знаете, что маркетплейс очень сильно развивается. Мы хотим открыть зону, где с выходом на перрон это будут складские помещения, это будут шоурумы, это будет производство, где будут накапливаться товары из Китая, и по мере необходимости они будут отправляться на запад. И в обратном направлении также будет работать. То есть это мы создадим площадку для таких больших маркетплейсов, как китайские бренды. Они могут здесь находиться без растаможки, без платежей, находиться на этой зоне и отправлять свои товары. За это они нам будут платить. При необходимости, если они хотят отпускать на внутренний рынок Кыргызстана, Кыргызстана или России, или
Казахстана, они здесь растамаживаются и отпускают свой товар. Это очень удобно. Это даже удобно для нашего бизнес-сообщества. Да, почему? Потому что они могут иметь здесь на складах свои товары, не растамаживая, хранить, по мере необходимости отпускать сюда. И могут торговать уже не обязательно на внутренний кыргызский рынок, они могут уже экспортировать и в другие страны. Автоматизация – наш приоритет. Бесконтактная регистрация, биометрия, системы умного контроля багажа – все это уже внедрено. Именно процесс оказания услуг, это вот когда воздушное судно прилетает, мы же оказываем услугу, мы подаем трап, мы подаем автобусы, мы чистим самолеты, мы заливаем топливо и так далее. Да? То есть это все мы хотим автоматизировать и знать поминутно. Каждая техника была насколько задействована. То есть вылетая самолет, он уже заказывает свои услуги, в чем он требуется, в чем он нуждается. И это все забивается в систему и учет ведется. Если раньше считалось это все вручную, сейчас это будет вестись автоматически. Да? Мы недавно внедрили систему Face ID на регистрации. То есть человек приходит, он регистрируется, камера снимает снимок. Далее, когда человек проходит на посадку, раньше это наши агенты стояли и сверялись и пропускали. Бюрократии было много, да. да? А сейчас это будут такие турникеты будут стоять по Face ID, уже определяет, что ты действительно летишь в Москву, тебя именно на этот гейт пускают. Если ты не летишь, у тебя другой гейт, тебя туда не пустят. Кыргызстан возвращает себе право быть воздушным мостом между Востоком и Западом, резюмирует Манасбек Самединов. Это не просто про самолеты. Это про развитие, про движение, про новое лицо страны. Мы верим в небе наше будущее. И в этом году мы начали полномасштабную модернизацию и самого аэровокзала, и плюс взлетно-посадочной полосы. Аэропорт у нас сейчас мы имеем 39 тысяч квадратных метров. Мы ее расширим еще на 18 тысяч квадратных метров. Около 60 тысяч у нас будет, плюс-минус, чуть меньше. Вот. Мы поменяем всю технологию прохождения пассажиров. Этим самым мы должны увеличить пропускную мощность аэровокзала, создать новые комфортные условия для наших пассажиров.